И это видно. Мы в этом смерти нашей армии. Слава повторяюсь, возвращайтесь в живым не возьмем. Большое спасибо. Они полностью экипированы, у них полностью готово вооружение. Вооружение ими испытано вооружение, ими э, с этим вооружением они убывают. Средства защиты также у всех военнослужащих в наличии. Так что я считаю, они обеспечены как материально, так и готовы морально для выполнения поставленных задач. Здесь сейчас находится 70 человек, но остальные ребята, которые убывают, они сюда не приехали, потому что сейчас выполняют задачи. Старались дать им знания и передать свои навыки офицерам, которые имеют боевую подготовку по зоны, дать максимальное количество знаний, которые помогут им выполнять свои поставленные задачи, начиная от огневой подготовки, тактической, специальной разведывательной подготовки, включая, конечно же, медицинскую подготовку. аптечки, вся каких да? ¡Tú, tío, no!